Хтось може сказати, що час пошти вже давно минув, але ж ні, можливо, поштові послуги і не користуються сьогодні такою популярністю, як у минулі роки. Листування поступово витісняє всесвітня мережа, але потреба у пошті не зникає. Возможно, письмо витісніть. А переводы, конечно, могут переводить банки, но тем не менее люди обращаются. Посылки. Сейчас у нас очень много таких предприятий, которые занимаются курьерской доставкой, но тем не менее у Укрпошта тоже обрабатывает посылки, бандероли, заказные письма, мелкие пакеты. Дальше. Подписные издания. Да, можно пойти в киоски купить, но тем не менее кто-то захочет каждый день получать свежую газету. Почтовим ящиком, як доказ затребуваності пошти протягом багатьох років у населення, можна провести приклад найстарішої пошти у світі це королівська, яка знаходиться у Великій Британії та існує з 1512 року. Тут займаються доставкою кореспонденції в країні та за її кордонами, а також реалізують різну поштову продукцію у Франції. Пошту розвозять у спеціальних вагонах, пофарбованих у жовтий колір. Поштові послуги в Україні на високому рівні. Доставка по Франції займає від 24 до 48 годин, а за кордон від 1 до 5 днів. Тож, як бачимо, пошта буде з нами. Отже, якщо маєте бажання приєднатися до поштової справи, тож придивіться уважніше до професії оператор поштового зв'язку. А далі про таке, як знизити ризик виникнення пожеж у приміщеннях, де одночасно використовують системи електро- та газопостачання. Для цього донецькі винахідники розробили безпечний вимикач світла та пристрій, який попередить про ризики виникнення пожежі у вашому будинку. Дивіться. Згідно статистики України, 20-30% від загальної кількості пожеж виникає через електричні джерела запалювання. Нерідко можливою причиною появи великого вогню у квартирі є одночасна експлуатація систем електро та газопостачання. На практиці ми кожного дня з цим стикаємося. Все просто вмикаємо світло та кухонну плиту. І якщо вимикач зустрічає нас гарним, але небезпечним мерехтінням іскор, а у кімнаті присутня достатня кількість газу, то можливий вибух. Та донецькі винахідники знайшли вихід з цієї ситуації. нами был разработан, запатентован и создан экспериментальный образец искробезопасного коммутационного устройства для низковольтной электрической сети с возможностью ручного и дистанционного управления. В его схеме э, используются искробезопасные элементы. Мы использовали герконы, использовали семистры. то есть это специальная электрическая схема, которая э, конструктивные модули которой являются искробезопасными элементами. То есть в момент коммутации в нашем устройстве не будет возникать никакой открытой дуги, не будет возникать дуги. То есть у нас полностью бездуговое устройство. И в момент ну, это устройство, применение его позволит безопасно взаимосвязывать и взаимоэксплуатировать системы газа и электроснабжения. То есть в момент загазованности помещения у нас не будет открытого электрического источника и не будет, соответственно, возникновения взрывов и пожаров от этих причин. Цей пристрій можно использовать не только у побуті. Сферой его застосування может быть предприемство Та шахти, особливо останні, адже там має місце витік газу для зручності використання не у домашніх умовах, винахідниця розробила дистанційне керування системою. А для чого ми ще реалізували можливість дистанційного управління? Ну вот, наприклад, якщо ми используємо э, цех устройство в цехі, допустим, да зачастую цеха склади цехов у нас. занимают довольно большое помещение длинное большое ну или например в жилых домах да если вы идете, идете по длинному коридору вот например вы включили свет и вам нужно пройти по длинному коридору и выключить этот свет не возвращаясь назад к выключателю вот так вот дистанционно мы можем его управлять вот у меня здесь представлен размер кабеля около метра, но его длина может быть увеличена до необходимых размеров. Или, например, спускаясь в гараж человек, включил свет и назад он не возвращается к выключателю, чтобы его выключить. Отже, за допомогою лампы продемонструем, как работает цей пристрій. Мы подключаем лампу в розетку и через наш выключатель мы ее подключаем. Как видите, устройство работает мы теперь отключаем. Винахидница прорахувала и собі вартість винаходу. Він досить конкурентоспроможний. А мы подсчитывали э, себестоимость данного экспериментального образца. У нас, кстати, за основу взят обычный выключатель освещения, который э, производил завод города Санкт-Петербурга в 1991 году еще. Но за корпус, в качестве корпуса может взять, быть взят любой выключатель любой выключатель, который выпускается в современной промышленности. По поводу себестоимости, с учетом цены корпуса изделия и внутренней схемы, электрической схемы, цена изделия составляет менее 100 гривен. То есть она конкурентно способна уже с ценами на выпускаемые серийно выключатели освещения, что является... Положительним ефект, положительним качеством к тому устройству. Чоловік Оксани Сергій також займається науковими розробками і теж знаходить способи, як знизити ризик виникнення пожеж у будинках. Він розробив пристрій, який ще задовго до появи іскор у вимикачеві сповістить господарів про неполадки з електрикою. Научная новизна моей разработки заключается в том, что на сегодняшний день как в Украине, так и в мире существует проблема того, что возникают пожароопасные ситуации в обычных помещениях и жилых домах. Причина этих пожароопасных ситуаций, одна из причин, это аварийные состояния, проходящие в электропроводке, либо в электрической сети. Одним из таких аварийных режимов является образование искрящихся контактных соединений, будь то в розетках, будь то в монтажных коробках, которые находятся. Часто они, конечно, скрыты, люди их не видят и не знают о них. И от этих режимов надо защищаться. Данное устройство разработано для того, чтобы сигнализировать о таких режимах и защищать электрическую сеть, то есть отключать. Звуком або появою світла цей пристрій інформуватиме вас про те, що щось у електропостачанні вашого будинку пішло не так. Але що стає причиною несправності електропроводки і чи можна цього запобігти ще на етапі монтажних робіт? И сеть она стареет со временем сама физически. И эти контактные соединения, они в любом случае образуются там. Поэтому в какой-то момент, ну это, конечно, хотелось бы, чтобы этого не было, но надо ее защищать от таких режимов. К сожалению, на сегодняшний день правила устройства электроустановок в Украине, ну вообще, в принципе, в мире, они не предусматривают таких защит. Почему это происходит? Потому что многие производители электрооборудования предполагают, что все контакты да, закручены будут с определенным усилием. Uh, и в них не будет нарушений. Но у нас часто идут нарушения правил монтажа и устройства электроустановок. Какие нарушения? Соединяют медь с алюминием, допустим, что недопустимо. Потому что происходит окисление, если еще протекает большой ток в том месте, то там сразу образуется плохое контактное соединение. Даже если контактные соединения сейчас соединяются клеммными колодками, да, и там, допустим, медь с медью, да, вроде бы не должно быть окисления. Но сам материал вот этого контакта, он имеет переходное сопротивление уже там, где болт, и уже это хуже. На самом деле, самая хорошая Антактне сидіння та коли скрутили провода і сваріли. Как то да надежне контактне сидіння, такое да буде роботи довго. Ну їх у нас даже здесь в аудиторії, якщо полість в коробку, там їх не буде таких контактних сидінь, будуть обичні скрутки, які то плану там через клімни, колодки і так далі. Потім сіть надо защищаці. Пристрої мають знизити ризик виникнення пожеж у домівках. Винахідники продовжують працювати над їх удосконаленням, але вже на даному етапі розробки їх можна експлуатувати.